Поджигаем. Так что ж такое, Лена? Так. Ох, вот и костер, Дотя. А тут жарко, отходим чуть-чуть. Иди за папой. Ух ты, класс, да? Классный костер. Вот смотри, такие летят. Да, сейчас и мусор сгорит сразу, доча, который ты давала. И еще матка сгорит. Да, и яблочки сгорят все гнилые. О, смотри, тут там мусор с дыма летит. Да. Тучи как будто. Да. Надо это... Ох, пепел, пепел. Дальше еще птички могут сгореть. Не, птички, они видят же, что там дым и жар. Они облетят стороной. Там туда то летит. Я уже такое костер не видела, мам. Ты ни разу не видела такой большой костер? Да. Ой, как класс. О. А что это шумит? Трескается. Что ответствует? А, я бумажку там кинула, она там трескается.